почту, разгребу, все, я чтоб компьютер подмешать. Что... Хорошо? Я сегодня тебе все освобожу. А Ой, да, не да. забыла, как, точно, привет. говори, привет, да. да. Ну, смотрите, то есть мы сейчас пока из нашей стороны, там, из начальника пока никто не приедет. Просто, э, ну, мы так все подумали, вчера, наверное, у нас у всех, и у вас, и у нас какая-то очень негативная, взглядная ситуация. То есть угу. я э, уже с утра так еще очень долго сижу, думаю над всем этим. То есть э, мысль какой? То есть и, мы сейчас, сейчас еще смотрим там всю ликвидность. Мне кажется, банк, он спокойно держится на плаву достаточно долго. Mm -hmm. Вот, соответственно, мне нужно, чтобы было тишина и спокойствие, вот, я думаю, на сегодняшний момент. То mm -hmm. есть минимальная, минимальная информация от НБУ минимум. Ну, все свои действия, которые говорят, на спокойном режиме, минимальное общение с внешним миром, ну вот, спокойно там, да, там будет то самое. Мы с своей стороны заходим в администрацию, скорее всего, будем пытаться, там я уже упустил людей туда, чтобы как-то решали какую-то историю. Просто сейчас мы еще раз посчитали, ну, то есть банк завтра не ликвидируется. Есть, смотри, я, хочу, я, чтобы тебя училась, ситуация... я поняла. Смотри, ну как мы с тобой говорили, мы можем купить там на несколько дней. Мы отморозились уже, письмо послали на систему mm -hmm. сейчас вот я посмотрела его тоже все согласовали абсолютно ни о чем и mm -hmm. вот эту цитату возьмем и будем морозиться какое-то время но mm -hmm. то есть у нас долго мы это сделать не сможем потому что в любом случае мы обязаны сегодня там или завтра отправ... или в понедельник отправить в узкомиссию и туда письма про э, блокировку акций то есть это уже ну но это, же это же вы может... можете сделать может быть она это не очень будет не очень будет публично, это... ну не не ну, мы, мы ее публиковать не будем но персонаж все что вышло за наши э, стены оно дальше уже вообще нами контролируемо. Давай сделаем так: я постараюсь отправить это письмо не сегодня, а, например, там, в понедельник, в конце дня. Угу. Вот. Это значит, что у нас есть какой... Ну просто до этого момента нам все равно нужно в течение ближайшей недели понимать направление. То есть я должен полететь э, там в Москву к начальнику самому большому в четверг у меня с ним встреча. Uh -huh. вот. Сейчас есть созвание из ДТК, там с ней еще определяюсь, они еще тоже будут. То есть у меня информация будет. Но, а, а, как бы, а, какой я еще не все сказал, то есть что я хотел попросить. Uh -huh. то есть, я хотел бы, чтобы наш банк сейчас, то есть он как-то жил в такой жизнью, что типа ничего не произошло. Вот. Нам нужно максимально держать ликвидность, мы будем мобилизовывать из всех источников. И, скорее всего, можем обратиться к вам о нарушении там фора. Возможно. Вы нам можете пойти на это, если что. А -а -а, я думаю, что да. Я, бы вот. был, то есть, да. там, я Мне кажется, если мы не будем пускать много пыли, шума, и там и все, то мы будем лежать. В это время как бы, э, ищем какой-то способ, либо там сделать осрочку внедрения санкций, либо еще что-то такое. И потом все-таки пытаемся, у нас все-таки пять покупателей было, даже если два то три еще осталось. Вот. И, соответственно, все-таки, если вдруг нам надо, все-таки вот этот, вот, самый для нас хороший вариант, это, допустим, отсрочка санкций на три месяца, предположим. Mm -hmm. вот, соответственно. Mm -hmm. И мы тогда э, делаем капитализацию, как... Оно шло и соответственно эм, и если в этот момент есть покупатель значит есть нет значит присоединяем за этот момент будет решение присоединения, и все и дело пошло уже все присоединяется ничего. Хорошо, я резюмирую. Значит, мы сейчас э, стараемся держать паузу. Раз. Вы работаете, да. работаете, если у вас будут какие-то нарушения нормативов, там э, ничего страшного. Мы mm -hmm. э, с этим готовы будем жить. Э, следующий момент, ты в четверг летишь, параллельно ты пытаешься работать со строчкой. Э, то есть до конца следующей недели у нас нарисуется какое-то понимание. Да. Yeah. Ну, я окей я просто думаю что вчерашние новости которые кроме вас были они чуть-чуть рынок будет неделю занят другими вещами mm -hmm. ну то есть не, не не столько может быть это все и хорошо что случилось в один день mm -hmm. соответственно, соответственно в конце следующей недели когда ты выходишь на связь и мы э, обсуждаем что делаем дальше да да yeah. да yeah.